Митя, сколько раз я тебя просил не делать этого? Доброго здоровьечка. Здравствуйте. А Элита, ах ты бедная скотина. Напугали тебя ироды. А мы ее не пугали. Она сама нас напугала. А я не про вас, дитятки. Тут вчера нагрянули какие-то на мотоциклах. Ну и давай ее кругом гонять. Чуть до смерти не загоняли. А потом взяли да уехали. А я ее всю ночь искал. Заблудилась бедная. Ага, бедная. Она нам сегодня такое устроила. Все без привычки, все жутким кажется. А когда поближе его узнаешь, он как родной. Лес кушай. Добрый, звери добрые. Кушай, Федор, на здоровье. Вообще, твари все бессловесные. Вон малый у вас, я вижу, петуха кормит. И как с человеком с ним гутарит, правильно? А ведерко чистое? Чистое. Ух ты какая! Корова! Эх, значит, в поход пошли? Поход. Сами? Видите ли, дедушка? Да вижу, вижу. Ну и как, нравится? Очень! Подожди-ка, подожди, не торопись. Ну, теперь давай, щелкай! Ну, а карточки когда? Карточки. А вы адрес запишите, я вам пришлю. Ага. А сколько штук можешь сделать? Я хотел внукам по одной. Пожалуйста, пожалуйста, сколько вам надо, столько и напечатаю. Тогда мне штук 200 сделай. Сколько? Неужели у вас столько внуков? Даже больше. И все новое объявляется. Что, не верите? А я вот тут из газет вырезаю. А многих моих пишут. И кого только нет. И строители, и врачи, и космонавт. Космонавт? Какой же это? Я всех знаю. Как какой? Наш белорусский Климук. Климук? Климук. А он кто же вам? Петя, что ли? Внук? Беловежский район, деревня Орловка, деду Климуку, пастуху колхоза Луч. Вот это да! А как же ваше имя, отчество? А просто дед Климук. Меня тут в округе все знают. Молочка попейте. Самый полезный продукт для детей. Ну, будьте здоровы, внучата. На работу пора. Без работы человек как без рук. Ну? Если в гости захотите, адрес есть. Председатель наш, степенный человек и мудрый, Егор Данилович. Весь в меня. Климук? Да нет, Павлюк. Ну, тоже фамилия хорошая. И ребят любит. Прошлый год к нам приезжали из города ребята на уборку. Хорошо работали, и он их не обижал. Земле любые руки на пользу, а от земли рукам сила. До свидания, дедушка. Спасибо за молоко, дедушка.
пользу, внучата, в пользу. До свидания.